Так, кашель курильщика. Ну, начнем с того, что если он уже есть, то что такое кашель курильщика? Это раздражение тонких вот мембран альвеол легких. И на самом деле оно часто возникает из-за того, что легкие, особенно утром, они очищаются от всякой-всякой бяки. Это нормально. И можно сказать, что в этом случае для того, чтобы помочь курильщику, может послужить две вещи. Ему нужно просто надувать воздушный шарик. Один шарик утром. Таким образом, помогая легким очиститься от каких-то моментов. Но здесь есть еще две вещи, которые, как ни странно, тоже вот можно сказать. Ведь в сигаретах, которые сейчас в современном производстве есть, очень много вредных смол, очень много вредных веществ. Мы вроде бы это знаем и знают те, кто курит, но не до конца. И уж если так, хочется курить, можно начать курить табак. Это более безопасно. Натуральный табак, который до сих пор есть, потому что в сигаретах очень много тех веществ, которые просто действительно уничтожают человека. То есть можно сделать альтернативу. Но если уж очень хочется, а это связано с тем, что, во-первых, сигареты содержат никотин, а никотин, он способствует успокоению нервной системы. Когда человек начинает курить, то никотин в естественном организме перестает вырабатываться. Зачем? Он поступает из них. И именно из-за этого якобы человек успокаивается, но он успокаивается, потому что к нему поступает данный витамин, но через дым. И раньше люди очень часто, то есть было такое, что курили и жили при этом долго. Во-первых, это был все-таки табак. А во-вторых, есть моменты, которые сопутствующие. Если человек испытывает чувство вины, то приступы кашля и вообще проблемы с легкими будут усиливаться. Это, это к тому, что вопрос в том, что в прокуренном помещении находиться и так далее, что человек даже, он заходит, тот, кто покурил, даже он покурил, например, на улице, он заходит домой, и помещение все равно будет тоже насыщено. Из легких же человек выдыхает, то смолы тоже будет насыщенно. Поэтому говорят, что пассивным курильщикам им приходится тяжелее. И из-за этого часто как раз активные курильщики испытывают чувство вины. Но, как ни странно, чувство вины, оно приводит к тому, что угнетается функция легких и ухудшается здоровье. Поэтому здесь человек должен для себя сделать вывод. То есть что он будет делать? Нет однозначных выводов. Каждый принимает решение сам. Но также легкие связаны с а, печенью, с кишечником. И если мы действительно хотим помочь уже кашлю, то тогда надо поддерживать и печень, и кишечник, который при курении он выходит из строя. Это уже множество трав, может быть, те травы, которые поддерживают печень, там расторопша, шарипешок, их много. Да, и те, которые проводники, которые помогают провести это солодка, корень солодки. Это могут быть травы, которые поддерживают легочную систему. Это может быть отвар сосны, или почки, то есть множество. То есть это уже отдельная тема, как лечить. Потому что вопрос, что делать. Но как минимум это поддерживать вот эти системы. Плюс еще почки будут страдать. Часто у курильщиков страдают почки, напряжены, и человек находится в стрессе, да, то есть, поэтому тут уже несколько систем задействовано. А вроде бы казалось одни легкие. Но опять-таки, если человек хочет перестать курить, то здесь мало одного решения. То есть он должен понять, как он это будет делать. И если сейчас человек очень сильно нервничает, то это малоподходящий период. Есть периоды, в которые легче
бросить курить, чем другие. Они высчитываются индивидуально под человека. И это тоже важный момент. То есть каждый человек, вот я рассказываю про энергии дня, они общие, но у каждого человека есть еще своя энергия, которая включена, это его личная энергия, и для него день может происходить особенно. То есть если это знать, то можно, понимая свои биологические ритмы, лучше планировать деятельность. Поэтому вопрос, хочет ли человек перейти на другое, как он это заменит. Потому что, понимаете, то есть одно, если уйдет, то нужно, чтобы была замена. И если человек уже начал курить, значит, он, в принципе, ну и курит какое-то время, у него есть привязанность к этому. И кто-то может сказать, что да, я могу резко бросить пить кофе. Кто-то вот привязан к кофе. Представьте, как вы будете просыпаться без кофе. А ведь очень многие пьют кофе по утрам и считают это нормальным, чашечку кофе. Вот примерно так же тяжело человеку, но без сигарет. Поэтому тут вопрос, что а, есть, ну, важно просто, чтобы человек не курил дома, как минимум, и какое-то время дышал вне дома, а не заходил сразу, чтобы... Потому что первые минуты две-три это особенно, это человек просто выдыхает из себя пары на всех парах, даже еще минут 5. Поэтому, ну, как можно больше позаботьтесь о своих близких. И о себе тоже. И даже о том, что, находясь в помещении, вы будете дышать тем, что вы принесли туда, то есть то, что находится в состав воздуха. И это еще больше будет раздражать легкие. Поэтому, как минимум, э, курильщик для себя и для своих близких может помочь тем, что хотя бы в воздухе, в котором он находится, в помещении, в квартире, не будет э, частичек дыма, как можно меньше их будет, точнее. Поэтому после курения подышите воздухом. И это, кстати, как вариант, будет тоже помогать легким очиститься, потому что чистый свежий воздух, он помогает, он очищает. Наверное, самым лучшим образом является именно воздух, который может почистить. Так как у нас большинство людей живут в городах, на воздухе мы бываем не так много, то выводы мы делаем сами. Да, как мы это можем делать? Ну вот такой минимальный, что мы можем сделать. Но как минимум надуть один шарик утром, может быть, даже вечером могут все, и это очень поможет легким.